Приветствую всех на канале, я Наталья, и сегодня первый урок по гномику. Сегодня мы с вами сделаем выкройку. В следующем уроке мы его сошьем. И для этого нам понадобится бумага, у меня плотная, циркуль, ручка, карандаш, линейка, ножницы, ну и вот такой у меня коврик. И для начала сделаем тело. Вчера я тут уже делала, но внесла некоторые коррективы. Я беру лист А4 и сгибаю его наполовину. Вот таким образом. И буду чертить на одной половине. И высота у меня идет 24 сантиметра. Вот я откладываю отсюда 24 сантиметра. Можно сразу вот так соединить, чтобы знать, что за рамки не выходим. Здесь у меня будет нижняя сторона, и по нижней стороне я откладываю 7,5 сантиметров. Это у нас будет уже как бы самая широкая часть. И соединяю. Записываю, чтобы вы знали, 7,5 сантиметров. Здесь у нас 24 сантиметра. И также откладываю по вот этой части наверх тоже 7,5. Вот эта часть у нас будет неизменная. Вот это вот нижняя часть. И теперь через каждые 2,5 сантиметра я буду проводить линию. Вот от этой линии. Через каждые 2,5 сантиметра. Можно вот так откладывать. Вот 2,5. Отсюда еще 2,5. Еще 2,5. Это для того, чтобы нам сделать вот здесь вот отклонение в сторону. Еще 2,5. Так, и тут сделаем, чтобы соединить нам две линии. 2,5. 2,5. И вот так продолжаем до верха. Эти линии нам надо соединить. И если смотреть по квадрату, здесь у нас получается 7,5 сантиметров. Здесь у нас будет уже идти вверх на 7 сантиметров. Поэтому откладываем 7 сантиметров. Вот. Следующее у нас идет 6,5 сантиметров. Вот. Следующее у нас идет 5,5 сантиметров. Потом у нас идет 4,5, 4 сантиметра. Ну и тут 3 сантиметра. 4,5, 4 и 3. И теперь нам эти линии надо плавно соединить. У меня лекала нету, я так от руки. И вот сюда. И здесь мы просто вот так. И это у нас получается тело нашего гнома. Отрезаем. И вот тело готово. Теперь сделаем нижнюю часть. На низ нам понадобится один круг картонный и один круг из ткани. И вот это из ткани у меня идет 12 сантиметров. Я беру циркуль. Получается у нас... Так, сейчас. Отмечаю 6 сантиметров. Вот мои 6 сантиметров. И просто рисую круг. Так, сейчас посмотрим, хватает. Это у нас будет нижняя часть из ткани.
всего 12 сантиметров. Нижняя часть из картона я сделала 42-43 миллиметра. Это уже кому вполне хватает 42 миллиметра. Вот таким образом. Также беру и циркулем обвожу. Когда вы делаете выкройку, подписывайте все. Так, здесь у нас получается примерно 88,5 сантиметров. Это у нас картонная часть. Здесь низ, ткань. И сразу сделаем нос. Нос у меня идет 9 сантиметров. Вот это. И также я отмечаю 4,5. Вот, и тоже рисую круг. Это нос. 9 сантиметров. И все это вырезаем. Берем ножницы и вырезаем. Теперь сделаем ручку. У меня вот такая самая простая. Я просто беру линейку, карандаш и отмечаю линию. Рука у меня примерно 11-12 сантиметров. Это кому как уже. Вы хотите больше, хотите меньше. Ну вот у меня будет пускай 11. Тоже многое делается на глаз. Ширина руки у меня получается 2,5 сантиметра. Вот. Поэтому беру вот примерно вот по 1,3. Общая 2,5. Проведу параллельные линии. Многое, как я уже говорю, делается на глаз, но это самый такой простой вариант. И примерно вот от нижней части 4 сантиметра откладываем. Здесь мы просто от руки вот так делаем закругление. И здесь будем рисовать ручку. Также делаем закругление и немного в сторону пальчик. Так, немножко неудобно с этой стороны под камерой рисовать. Но здесь ничего сложного. И вот у нас получается рука. И также вырезаем. Вот вы видите, примерно одинаково все. Немного посложнее будет с шляпой, но тоже достаточно все легко. Здесь я делала, можно сказать, на глаз, уже примеряла на своего гнома. Также беру лист А4 и 30 сантиметров. Вот у меня будет одна сторона. Вот как бы она здесь идет 30 сантиметров. Вот это сторона сгиба. Теперь мне надо отложить 7 сантиметров вверх и 12,5 сантиметров. Я сразу в двух местах, чтобы у меня получились параллельные линии. И 12,5. И теперь соединяем. Здесь у нас 7,5, и здесь у нас, ой, извините, 7, да, 7 сантиметров, 7,0, здесь 12,5. Теперь по нижней вот этой линии мы откладываем 20 сантиметров, вот тут крестик, и здесь мы откладываем 12,5. Вот этот угол и вот эту линию, вот этот, где мы отметили 12,5, мы линейкой соединяем. И также соединяем вот эту и вот эту линию. Это у нас будет отходить на заднюю часть шляпы.
И здесь мы с вами вот примерно от середины сделаем, ну, вот так вот. И вот у нас получается шляпа. И вырезаем. Как я уже говорю, все размеры я делала на глаз. Если кому нравится шляпа длиннее, выше, то, конечно, можно ее сделать. И здесь у меня остался кусок бумаги. Я сделаю бороду. Здесь у меня получается высота будет 7,5 сантиметров. Так, здесь я тогда возьму по линиям уже своего коврика. Вот таким образом. Здесь у нас 7,5 сантиметров. И здесь можно делать 10, 11, 12. Пускай у меня будет 11 сантиметров. Значит, по 5,5 в каждую сторону. Вот. И вот. Так, и также по коврику сейчас соединю. Вот видите, вот эти линии параллельные, очень легко работать. Вот таким образом. И теперь мне надо примерно от середины, вот так вот, все это закруглить. И также вот сюда, как я говорю, у меня нету лекала, есть такое специальная линейка. Можно даже вот здесь соединить вот так. И уже сделать вот таким образом. Это у нас будет борода. И примерно где-то сантиметр вниз, ну, сделаем такое небольшое отверстие. Вот так пускай будет. Вот. И также мы его вырежем. Здесь у нас будет приклеиваться носик. Вот таким образом. Я вот посмотрела, вчера вырезала, но я уже потом бороду вырезала, подкорректировала уже на месте. Еще больше вот так закруглю. Мне почему-то нравится, чтобы было еще чуть-чуть закругленно. Но тоже говорю, каждый делает на свое усмотрение. И еще один нюанс. Также делала рукавчик прямо на манекене, так скажем. Но вот как бы сделаю для вас. Я взяла лист А4, согнула пополам. В нижней части я отмерила 12 сантиметров вверх. И затем вот это вот расстояние у меня 4,5 сантиметра. Вот это расстояние широкое у меня идет 10 сантиметров. И взяла вот от этого края также вот соединила вот эти стороны. Здесь и вот где 12 сантиметров. Здесь можно делать и более круглый, как бы и более узкий. Здесь уже кто как хочет. Можно сделать, ну, вот так вот, еще уже. У меня вот такой. Тоже это подгоняется уже на манекене, так скажем, когда он уже готовый. Там 1-2 сантиметра значения не имеет. И вот это у меня будет рукав. Вот. И все заготовки, все лекала, можно сказать, у меня готовы. Это у нас тело. Это у нас носик, низ картонный, ручка, борода, шляпа и рукавчик. А на сегодня все. Я вам показала, как легко и быстро можно сделать выкройку. Конечно же, в процессе работы все это будет подгоняться. И следующего гномика мы будем сшить с вами практически такого. Он у меня будет из такой же ткани. Но для носика я подобрала вот такую фетровую ткань. Думаю, с ней он будет намного лучше смотреться.
А на сегодня все. Творческих успехов и, конечно, до скорой встречи. Пока-пока.